Хорошая кисточка вот эта. Тоже хорошая, да? Ничего не могу сказать плохого про нее. Это колонок, что это? Угу. Ага. Коротенький колонок, Да. который Угу. ей удобно работать. Где у нас палочки, выручалочки? Тут где-то все есть. А вон там, где в кисти. Я помню. Угу. Так, отсюда мне надо будет забрать. Так. Хорошая кисточка. Ну, хорошо. Когда хорошая кисточка, роспись как песня идет хорошо, приятно. Ну, да. Ничего не скажешь. А иной раз попадется, или краска не такая, или что-то еще, и дергаешься. Все будет нормально. Салфеток у нас сухих. Есть салфеток, там много салфеток. Где-то. Там же. А, подожди. Вот в этом, в этой же вазочке вязаной. Так вот удобно мы там сложили, и так пользуемся с удовольствием. Глаз тут уже есть глаз. Но тут, возможно, варианты. Вот так сделать. Татьяна Борисовна, а то, что разный рисунок на крылышках, это А это просто учебный позволительно, вариант. да? Конечно, желательно, чтобы и здесь был такой, и здесь такой. Но я же показываю учебный вариант варианта. А мы сейчас и здесь тоже сделаем подобное нечто. Здесь точечки. Но она оттенена, в принципе.